ребята, каждый из вас как будто знает, что такое рыба и чем она отличается от других живых существ. Действительно, рыба – это позвоночное животное, дышащее жабрами, постоянно живущее и активно передвигающееся в водной среде. И все эти ламинарии и кладофоры, преапулиды и литории – это не какие-нибудь доисторические... А у вас море есть? Море? Моря нет. Джунгли. Эх, Мвамба, ничего ты не видел. Ни моря, ни пионерского лагеря. Мвамба будет все видеть, все учиться. Мвамба уже умеет русский язык. Сокровища затонувших кораблей. Что такое сокровища? Понимаешь, Мвамба, это пока секрет. А название морских растений и организмов. Вот, ребята, какие секреты моря нам удалось узнать с помощью исследовательского подводного судна «Нептун-25». Простите, насморк. У тебя, Сева, есть вопрос? Да. А вот скажите, товарищ профессор, вам не встречались на дне затонувшие корабли? Затонувшие корабли? Да, навалом! То есть, ну, конечно, встречались. Вот здесь, у вашего берега, мы недавно видели какую-то старую посудину. Завтра утром встретимся у маяка. Поднять паруса. Есть, капитан? Магнитная аномалия. Здесь. Но ведь у пиратов корабли были деревянные. А сундуки
Сундуки-то с золотом железные. Бросим якорь. Хорошо? Угу. Ой. Кого нет? У нас Таня, а у нас Боря. У нас Севы. Ой, ныряй. Сейчас. Держись. А я не хочу тонуть. И не хочу никаких сундуков, никаких пиастров. Настоящие моряки никогда не брали девчонок в плавании. Они и в зонтике никогда не плавали. А вот и акулы. Ура! Это дельфины! Дельфины, милые, спасите нас, пожалуйста. Вы же разумные, вы всегда всех спасаете. Все ясно. Это Нептун, тот самый, о котором нам ученый рассказывал. Вот почему стрелка отклонялась. А где же ученые? А может, у них обеденный перерыв? А если у них отпуск? Нет техники, не подвластной человеку. Разберемся сами. Ой, как красиво! Сева, ты прямо капитан Немо. Смотрите, корабль. Затонувший корабль. Вот она, пиратская посудина. Все ясно. Фашистский эсминец. Откуда ты знаешь? Читал. Фашистские эсминцы обозначались буквой Z. Да, пиастрами здесь не пахнет.
Невероятно. Это же наш Нептун! Вот тут тебе и место, Кирогаз. Нашлись. Вот, значит, как вы участвуете в сборе металлолома. Мы собирали... Что же вы насобирали? А вон, вы на ней сидите. Да не бойтесь, она не взрывается. Настоящая торпеда. Где же вы ее нашли? В море. Ага, значит, все-таки в море. А кто вам разрешил? Извините нас. Я сейчас объясню. Если честно, мы хотели найти пиратский корабль с золотом. Вот. Но не для себя, а для Мвамбы. Вернее, для всех ребят его страны. Вот, чтобы у них были лагеря и школы, и книжки. Только мы теперь понимаем, что никакого золота в море нет. Вот. Мвамба, не нужно золото. Мвамба есть хороший друг.